Молодцы. Вуаля. Давай, давай, вес, вперед. О, Красота. а вечером баранина будет. Всем привет. Так, ну я уже отсюда вижу, что 10-е место свободное. 6-е занято. Делаем защиту от комаров территории вот такой вот штукой. Крутой. Она проверена уже. Давай я тебя нацеплю. Ку-ку. Давай мне на одежду. На одежду прям? Угу. Мы купили новую палатку. Колман фирмы. Сейчас будем ее расставлять. У нас небольшое разочарование. Купили палатку. Она была запечатана, и полностью нельзя было проверить составляющие. И оказалось, что в ней нет сверху тента. За приезд. Да. Итак, готовим прикормку, закормочную кашу на такую замечательную речку. Пшеничная каша. Особо рецепта нет, просто варим в воде кашу, как обычную кашу, только без масла, естественно, без соли. 3 пакетика пшена. Ну, в прошлый раз мы так делали, и это работало. Ну что, идем за дровами? Да, пока ждем ребят с дровами. Попробуем тут найти. Ух ты. Мы, конечно, точно не уверены, можно ли тут это делать, потому что где-то это запрещено. Попробуем, там узнаем. Trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I... Нила на этот раз вытащила черепаху за лапу. Давайте ее скорее отсоединять. Да, отсоединяй. Ой, боже, бедняжечка. Ее можно, конечно, запечь. Деликатес? Мы не будем. Все, как Бер грелся. Ну давай, Андрей, выпускай. Так, только не кидай. Так, лагидно. Мама, это между прочим ты словила ее. Да, это на мою удочку? А я смотрю, там капец просто шум. Я давай подсекать ее, вижу, там что-то огромное. Я увидела, что это не рыбка. Молодец. Что-то клюет, надеюсь, это снова не черепаха. Опа! Это не черепаха. Нила. Юху! Второй хороший. Отлично. Давайте. Возьмем. О, Нила еще одну рыбку поймала. Отлично, давай. Молодец. Тут такой сюрприз небольшой произошел. Только что стая шакалов гуляла, и Нила рыбу поймала. Почти что стих. Просто машина. Ух ты, как его втулило. Да, я золушка прям для шашлыка. Будем делать шашлычок и картошечку фри. Мяско порезали не крупно. Специально, чтобы быстро приготовилось и все. Потому что вечер как-то уже так не до этого. Заполняем такой Бланк. документ Бланк. на пребывание нашего отдыха здесь на 2 дня. Потом кидаем 1 листик. Специальный ящичек, ящик почтовый. Потом нам по почте придет оплата. Мы резервируем место. Типа кто раньше, кто в тапках.
Мы наконец-то приехали все вместе и решили бахнуть за приезд. Ищем нашу лодку. Я ее почему-то всегда так быстро нахожу. Вчера было хорошо? Да. Ну, потерпи немного. Эта черепаха пыталась прокусить наш садок сегодня и украсть оттуда всю рыбу. Можно тебя снимать, Денис? Тебя можно снять, как ты готов? Сразу отпускает все. Вчера было хорошо, просто очень. Сегодня плохо. Надо эту тачку купить. Это 100%. Но она, блин, 100 баксов стоит. Мы бы так бы устали бы сюда вещи таскать. Сюда не разрешают заезжать машиной. Типа Это девственная природа. Течение есть. Тут круче. Видишь, то, что я тебе говорил. Мне не верил. Угу. Аккуратно держи. Ой, кто это там плещет? Где? Только что. Ну, рыбка или эти бобры. Угу. Конечно, не так можно закинуть из-за веток, но тут течение хорошее. Пожалуйста, пару слов. Пару слов. Можно? Ну, я уже их сказала. Пару слов? Пару слов. Пару слов. Скажите пару слов о вашей собачьей жизни. О вашей прекрасной жизни. Кошмачно. Так, сидим, короче. Хох мы тут говорим. Веселите вас надо, то сидите все грустно. Так, кому понравилось наше видео, ставьте пальцы вверх. Так, шутки шутками, а где наши карпы? В прошлый раз мы здесь были, здесь 18 карпов стояло, дразнило нас. Вот прямо в этих корягах. Тюлька маленькая, вот такая вот. Если наловить их штук 100, Можно засолить килограмм тюльки. когда-то мы с Сашей поехали на рыбалку. Мы ехали на Тарань, в Маяке, знаешь, конечно, это гитару, Да. место. Ну, А место приехали, нет, но Маяк Тарани много. не было и наловили уклейки Ага. просто немерено. Хотели сначала выпускать ее, а я потом в интернете прочитал, что из них делают шпроты. Я приехал домой, сделал шпроты и пацанам раздал. Они варятся в сковородке. Я не помню, что добавляется, но надо еще помимо всего крепкий черный чай добавить. Черный чай. Да, и оно все тушится так прикольно. Ну, конечно, я пока перечистил вот эту вот рыбку. Мелкую. Это просто жесть. Я хотел, чтобы у меня получились шпроты, и они реально получились. Идем ловить на блесенку. Мгм. В прошлый раз здесь олени были. А ты видишь там эти следы от животных? Наверное, от койотов. Да, койоты вчера орали страшно. Давай попробуем. Но здесь, мне кажется, мелко. Вон наш лагерь там. Первый улов. Вот такая вот речная тина. Все, возвращаемся в наш лагерь. Что-то как-то у нас не особо получилось половить там. Ну, там мелкое, как бы это было ожидаемо. Пружинка этот. И крючок. Ну, крючок, мне кажется, длинноват. Ну, туалетную бумагу сгребаем тоже нашу. Так намного ароматнее будет мясо. Это не туалетная бумага, а просто салфетки. Кто знает, кто знает.
Почему она коричневая? Походу только мы будем есть мясо. Ага. Маленькая щука поймала Ой, маленькую щука тут есть. тюлечку. Ага. А я говорила. А я говорю. Значит, это было у тебя сегодня щука все-таки сорвалась? Может быть. Я думаю, что да. Put this thing on this thing. If you want. Yeah, you know how. Так, готовим потихонечку угли для нашего мяса. И все так же чилим. И ждем рыбу. Ну что ж такое? Добытчик! Что мы с ним будем делать? У нас нет пилы. Так, я смотрю, что здесь кто-то затеял авантюру. Приняли решение эти две рыбки почистить, пожарить и попробовать. По бырику. Угу. Ну, рыбка свежая, так пахнет. Просто прелесть. Ну, как устоять? Никак. Супер. Вкуснятина. Сейчас просто обед, и поэтому тишина на воде очень жарко. А вечером будет, я уверен, что будет клевка. Но что такое интересно. Потому что одна уже была поклевка мощная. Утянула удочку, но там была очень тонкая снасть поплывочная. И она просто то ли перекусила, то ли оборвала. Все вместе. Стал только поплыло. Два главных дегустатора. Пробуйте. Что у нас тут? Какая она у нас тут, эта рыбка? Может быть, мало соли. Нет, соли хорошо. Посмотреть ее консистенцию. Ну, рыбка красивая. А на вкус? Самое главное. Она такая горячая. Очень нежно. Ну, вкусно? Угу. Очень вкусно. Такое, да? Пойдет. Нет, мне нравится. Ну, окей. Я На такую здоровье. рыбку люблю очень. На следующей рыбалке сделаем хлеб. Ура! Следите за нашими выпусками внимательно, если не хотите пропустить эксклюзивное блюдо. Да. Мы и два наших любимых подписчика. Ты и я. Ну давай. Сочная. По времени идеально, да, 1,5 часа? Можно было бы еще чуть-чуточку, но уже хорошо. Нет, оно как раз сочное, оно бы было сухое. Оно бы сейчас засохло. Вот этот кусочек точно. Это Вася. немножечко, это не лопатка, Вася. это, по-моему, часть, биточная часть. Да, и она немножко суховата. А это вообще идеальная. Супер. Сейчас буду резать его на меленькие кусочки и в лаваш. Лада всем делает горячий шоколад. Сработала наша донка, но, к сожалению, рыба завела ее за корягу, и теперь мы вот боремся за удочку. Очень жаль. Блин. Вот оно. Интересно, это не рыба? Это рыба какая-то странная. Наверное, сом. Ну и что там? Таки щука, да?
То же самое на поплавок. Ух ты, какая щучка. Ой, какая красивая щучка. Ладка, ну ты монстр. Красава. Давайте объясню. Да. То же самое На делать. поплавок, блин, щуку словила. Сожрала моего червяка, блин. Круто. Ничего. Она, кстати, клевала тут. Вот тут клюет, кстати. Нет, ты с ней ничего даже не сделаешь. Пока рыба. Это она И тут туда. гоняла, да? Достань с нее червяка сначала. Я так себе стою, так пум-пум. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. И все, и вытаскиваю ее. Ну ты крутая. А не Да. откусила этот крючок? Червяка только. Больше, да, откусила бы. Так, Нила что-то несет. Я только что видела издалека, как она поймала рыбку. Ну что, рыбак? Юху! О, хороший окунь. Let's go. Симпатично. Ну да, такой же, как у вас. Заглотил очень сильно. Давай, стой. Или ты сама? Достать надо. Да, я же хотел тебе помочь. Давай. Просто мы не смогли. Ты живая? Конечно, блин, просто. Птичка, а что ты тут делаешь? Нам с тобой любимый коктейль. Замечательно. А главное, все вовремя. Главное со льдом. И главное, со льдом. Да? Отдых. Да. Вкусненько. Чикагские виски. Ребята, вчера я им показывал, что это виски с Чикаго. Мгм. Они очень удивились, когда прочитали сзади этикетку. Да. Итак, у нас очередное блюдо. Оно не последнее, позже будет еще одно блюдо. Некоторые еще замороженные, как ледышки сушеные. Креветки на таких Креветки. шпажках. Мгм. И поставим все потом на угли. О, Ты, что там такое? так, поклевочка. В прямом эфире. Уже? Нет. Просто дернул. Просто дернула. У нас процесс идет. Сейчас креветочку насадим на шпажки и на мангал. Еще будут грибочки на шампурах. Очередной раз. Но самое главное, чтобы опять не завяла за коряги. Была поклевка. Опять закорял? Смотри, он на месте крутится. Да что ж такое? Катушка долбаная. Даже червяк. Да ну. Но она на самом деле дергалась. Да, я тоже видела. Видела? Наверное, черепаха тягает за это. М, за леску. возможно. Вода все опускается и опускается. Вообще уже не знаю, мы уже удлинили поплавочные удочки. Дети что-то там наловили, конечно, немного. Немного, это даже нельзя сказать немного. Я тут ловится нормально. Так, у Дениса тут ловится. Приманка. За отдых. Главное это природа, отдых. 100%. Совершенно верно. Виски кола. Итак, да. Денис говорит, скоро ночью начнут выть шакалы. А мы
не переживаем и готовим грибочки. В общем, решили сместиться немножечко на 6-е место. Ребята говорят, что там клюет. Пока меня не было, ты уже баранчика пожарил. Боже, какой он красивый. Красота. Пахнет так приятно, обалдеть. Ну да, это место перца чили, который сюда идет обычно. Можно еще добавить. Пахнет. Приятно пахнет. Темень. И только Нилан поплавок там где-то вдалеке виднеется. Очень люблю кинзу. Ее можно было добавить, кстати, в икру. Наши красавцы возвращаются. Ну как улов? 0. Что ж такое? Порвали все снасти, да? Все срывалось. Ну, подготовимся в следующий раз получше. Мы встаем в 5 утра. 5 утра, ну молодцы. Дымок для антуража. Так что, Юрий, вести виски? Да? Ну, конечно, что же за Рожок вопрос? спрашивает, а что случилось, что сегодня по-легкому? Выздоровели. Okay. Ждем Юру, он едет с работы. Это где-то час-полтора, и как раз к этому времени будет готово блюдо. Юра привезет виски, и мы сядем посидим. Грибочки, огонь. Ну, почему так мало баранины? Приятно. Потому что мы взяли на пробу, да? Угу. Красота. Да. Ой, блин, правда? Доброе утро. Мы заметили. Не снимай воду. Смотри, как видео. Мы заметили что-то очень страшное. В коряге идет собака. Карп. Вот хорошенький. Грамма на 3. Сейчас. Денис забыл удочку достать на ночь. Я не достаю. Допустим. Там коряга. Тварь. Что? Нет. Подожди. Вот он. Дай мне подсак. Доброе утро. Боже мой, как Доброе. обидно, как обидно. Все почти что расстроены. Но ничего, я Никто не надеюсь... расстроен. Дальше больше. Да, я надеюсь, что у нас все-таки получится. Ну как так?
Идем охотиться на карпов. Да, давайте. Я смотрю, вы серьезно настроены. Очень серьезно. Мы ждали этого момента очень давно. Наконец С ночи. перевязали. Перевязали мне канат, потому что у меня вчера сорвалась рыбка с крючка и каната. Поэтому сейчас будем уже охотиться, наконец-то. Ну все, берегитесь, карпы. О, карпа увидели и все. Ну хоть увидели. И опять он завел за коряги. Надо что-то придумать. Надо Как? быстро оттянуть, потому что он сразу заводит коряги. Со вероятностью быстро тянешь, он тоже может сорваться. Но по-другому тут никак. Не знаю, посмотрим. Что ты сейчас будешь делать? Что ты сейчас нарезаешь лучок? Сосиски, лук, жареный картофель. Шашлычок. Андрей, заходи вниз. Тут? Нет. Да, вот, быстро, быстро. Нет, туда же. Ух ты ж, какой ты жирный. Отойди. Не пускай его к коряге, не пускай. На полную ручку длину вытащи. А она на полную? На свою руку. И положи в воду его. Полностью, еще ниже. Сука! Давай, давай, подсекай, подсекай! Давай, лови. Блядь! Стой. Сколько помощников. Андрей, вот так смотри надо. На меня посмотри на секунду. Вот так. А я не могу просто дальше. Есть! Андрей, не упади только. Наконец-то. Только навязал и только закинь. Можно взвесить там кантер в чемоданчике. Возьми, пожалуйста. Там у меня. Вовремя Юра, Наконец. вовремя Юра пришел. Блин, тяжелый. А спацак, может, вас заберешь сразу? Да без пацака точно не вытащим такую рыбу. Ура! Первая рыба! Мощно, очень мощно. Сейчас я хочу взвесить. Батарейки, по-моему, сели. Я его попускал специально, чтобы он устал. Он опять пошел гулять, я его назад. Он опять назад. Что так бы я порвал леску. Думаю, килограмма 2. 2,5. 2,250. Да ты что, я вообще думала такая, Да. 800. Можно килограмм тюльки домой принести. Не знаю, видно, как малек резвится. Кинули кусочек шашлыка. Просто отбоя нет. Я знаю, почему только я словил карпа. Почему? Потому Потому что что только у меня есть лицензия на рыбалку. Все по закону. умно. Птички поют. А у нас тут пир. А, если вы видите, черепашка кушает шашлычок. Вон она там с красной головкой. Пойду посмотрю, что у Нилы с Андреем там, с уловом. Ку-ку. Привет, привет. Что у вас тут с уловом? У нас тут уловчик. У вас тут уловчик? Да. Ух ты. За 2 минуты вытащила 3 вот таких вот, сейчас я вам покажу. Когда они перестанут от меня бегать. Опля. Вот такие вот красавцы. Короче, 3 этих окуня, да? Да, 3 вот таких окунька. Ну, замечательно, Нила, ты молодец. Спасибо. У Андрея сорвался уже самый крупный крючок, который на сома. Никто не знает, что здесь животные водятся. Вообще Крокодилы? неизвестно.
100% крокодилы. В общем, не знаем, Андрей расстроен немножко, но рад, что такие сильные поклевки. Настолько, что аж гнет удочку. Крючки. Крючки, гнёт. да, я слышала, что крючки прямо разогнаны. Да. Они кусают крючок просто с крючком, наживку. И вот сейчас пробуем поплавок с кукурузой. Мгм. На серединку, чтобы поменьше карпик, но был. Ага. То есть вы уже перестали на донки ловить, да, Андрей? Ну, мне жалко уже крючки. Так не жалей, купим. Ерунда какая. Вот. Такие пироги. Ну да, поплавок на течении не очень работает такой. Только разве что тут ловить вот эту мелочь, которую я ловлю. Но они такие симпатичные. Мы вчера их очень даже благополучно пожарили. Ну, а в соседнем там что-то ничего не ловится. Это груз побольше, Илья. Не знаю. Ну окей, да, вообще, как бы да, побольше груз. Еще вчера я так хотела домой. Мгм. Сегодня клев пошел, и все перестали Мгм. хотеть. Да, ну так всегда. Давайте еще один. Да, кто знает, тот поймет, что всегда в последний день начинается жор у рыбы. Так, что происходит? Ух ты, вижу ее. Не дай за коряги уйти. Да. У меня опять крючок откусил. Опять крючок откусили? Да что ж такое? Только не коряги. Сука, коряги. Нет, Я его уже не вижу. коряга. Да, он попал. Так, я его теперь пустил, чтобы он вышел. Он за палку зацепился, я вижу эту палочку. Завел коряги. Вот, Давай, Андрей. Он за карпа зацепился на кукане. а это не тот карп. Молодец! Блин, эти эмоции, это жесть. Молодцы. А, это поменьше. Килограмм. У нас полную. Полное ведро рыбки. Ух ты. Ну сейчас будем доставать, когда садок, ее туда же. У нас Закину просто в по полной программе сборы. Все уже собрались. Убираем. После себя все убираем. И домой. Как не хочется расставаться с природой. Ну все. Карп сдох. Нет, нет, нет. Он А что, в воду прям выливать? просто маловат для этого садка, поэтому. Без воды. Так, А считаем. чего ты можешь прям с водой? Раз, Он все будет жить. ой, два, три, четыре, Синенькие.
Они называются блю что-то там. Где же ты? Ну? А они колючие, у них наверху такой шип. Они колючие. Нифига себе, ну там красава. И туда молочага. Молодец. Что мы выяснили для себя? Фонарик Duracell, вот этот, он мало держит, он тоже плохо заряжается от солнечной батареи вот этой. Так что сильно большие надежды возлагать на эти солнечные батареи не стоит. Вот. Но в целом они себя хорошо показали, проявили, хорошо держали заряды. Вот. Так что, ну, солнечные, надо просто больше пауэрбанков покупать, просто, значит. Хорошо. Все. Собираемся дальше. Вот и закончился наш двухдневный мини-отпуск. Классно отдохнули, словили рыбку, покушали, даже пожарили рыбку. Надеемся, что через пару недель снова приедем. Едем с рыбой домой, счастливые, уставшие. Но довольные. Да. Все. Всем пока-пока. Пока-пока.